Сегодня у нас в меню картошечка, и не простая, а острая. И понадобится она нам в объеме 5 штук. Это где-то около 450 грамм, с учетом того, что это картофель, он в принципе среднего такого небольшого размера. Конечно же, первое, что мы должны сделать, это помыть и почистить картофель удобным нам способом. Нарезаем мы картофель кусками среднего размера, то есть такими, которые будет удобно класть себе в рот. Это блюдо, это не гарнир, это закуска и будет подаваться к основному блюду, в Корее подается к основному блюду и к рису, который идет, собственно говоря, за гарнир. Вы нарезаете, собственно говоря, в стиле, в котором вам удобно. Главное, чтобы куски были вот такого приблизительно среднего размера. Затем мы кладем картофель в воду на 10 минут, чтобы вывести из него крахмал. По истечении 10 минут мы вынимаем картофель из той воды, в которой он находился, и, промыв его в чистой холодной воде, перекладываем его на дуршлаг, чтобы с него стекла вода. Также нам нужно подготовить одну луковицу среднего размера. Мы нарезаем ее кусками среднего размера, приблизительно того же, что и картофель относительно. И нам также потребуется зеленый лук, 25 грамм. Вообще количество зеленого лука зависит от того, насколько вы его любите. Некоторые вообще не едят, можно пропустить и не класть. Нарежьте его либо тонко, либо кусками среднего размера, как вам удобно. Подготовлены у нас основные ингредиенты, и мы нагреваем сковороду с растительным маслом. 2 столовые ложки будет в данном случае достаточно. Нагрев масла, мы закладываем картофель и жарим его все время, помешивая на среднем огне до золотистого цвета. Удобно делать это вообще вот таким вот образом, 2 ложками лично мне. И делаем мы это достаточно долго, то есть в среднем у вас уйдет на это где-то 10 минут, потому как нам важно его достаточно хорошо пропечь одновременно с обжаркой. И когда он позолотится, мы добавляем лук. Добавив лук, мы все хорошо перемешиваем, так чтобы слои лука отделились друг от друга и хорошо перемешались с уже обжаренным картофелем. После этого мы начинаем добавлять специи. Сначала заливаем соевый соус, 3 столовые ложки, лучше заливать его по краям сковороды, и также добавляем молотый чеснок. Пол столовой ложки будет достаточно, я кладу 1 столовую ложку, просто потому что я люблю чеснок. И затем добавляем сахар 1,5 столовой ложки, или можно добавить сироп, заменить сахар сиропом. И добавляем острую чили пасту кочуджан 1,5 столовой ложки. Это один из главных ингредиентов, point, так сказать, этого блюда. И затем добавляем воду 60 мл. Теперь задача все хорошо перемешать, чтобы все добавленные специи они перемешались, и мы начинаем покрывать картофель соусом, то есть доводить все специи до соусовой консистенции и одновременно покрывать этим соусом картофель. Продолжаем мы готовить на среднем огне, все время помешивая. Когда вся вода уйдет и у нас все это превратится в соус и картофель покроется этим соусом, мы добавляем кунжутное масло, 1 столовую ложку. Если кунжутного масла нет, то можно и пропустить, но с кунжутным маслом будет вкуснее. И теперь закладываем прежде нарезанный, подготовленный зеленый лук. И также добавляем кунжутные семена, обжаренные кунжутные семена, пол столовой ложки. Теперь мы это все хорошо перемешиваем, и после этого, собственно говоря, выключаем огонь и снимаем с огня. Блюдо готово. Как я и говорила, подаем мы это в виде закуски. Ну, вы можете, конечно, попробовать это и в виде гарнира. Просто учитывайте, что блюдо острое. При подаче можно также сверху посыпать кунжутными семенами. Ну, картошка, собственно говоря, она есть картошка. Это очень сытно, поэтому я говорю, что Корея это подают как закуску, но вы можете попробовать это и в виде гарнира. Просто для баланса
возьмите что-нибудь не острое. Надеюсь, вам было интересно. Лайкайте, подписывайтесь. Приятного аппетита!